Всем привет, дорогие подписчики, с вами как всегда Юкил. Итак, открываем эпический сундук в Clash Royale. Итак, открываем. Что у нас? Голем, принц, Глобина. Ну и все. Так, пару пустяков. Я не ожидал. Я ожидал даже чего-то такого крутого, но получилось как бы так бы фигня. Для меня это фигня. Итак, открываем мы эпический сундук. Ну и что же, всем пока. С вами был как всегда Юакил.